Ребят, всем привет! С вами живая женщина Анджела, порода отца Рустемовна, внучка Джоира Махмедовича и Михаила Ибрагимовна. Я сегодня перепутала. Мне, оказывается, судебное заседание надо было на 10 утра, но у меня была сегодня экстренная встреча с моим стоматологом. После у меня еще зуб начал в СИЗО болеть, а так как мне сказали, что все свои вопросы будешь решать на более, поэтому помощи я не получала. И пропустить поход к стоматологу я никак не могла. Немножечко еще наркоз не отошел, но у меня шикарный стоматолог. Исправил, сделал все, все как надо. Значит. Сегодня должен был состояться суд, да, дебаты по отводу противника ГОНП, ой, я извиняюсь, противника за прошлой областной прокуратуры, а именно Швец. Но а, я напишу клопотание, предложу справку, по какой причине я не смогла прийти. Хорошо, Ромки передам. И сегодня напекли вкусняшек. Это сосиска в тесте и булочка с яблоком. Печем мы сами. Оно очень-очень вкусное. Сейчас хочу вам показать, чтобы вы знали. Вот сейчас похвастаюсь торговля идет. Вот такая сосиска в тесте. И сегодня вот такие булочки, хочу показать, булочки с яблоком. Тоже начали печь на продажу. Сосиски, кстати, вкусные, подкопченные. Сейчас поставлю обратно. Люблю домашнюю выпечку. Хотя, если ее постоянно есть, можно, можно немножко поправиться. В дальнейшем я также планирую это кексы, как я говорила, мясные, да, с такой вкусной сырной шапочкой. Эта шапочка будет из сыра с плесенью, с обычным сыром. И еще там маленькие сюрпризы, о которых я вам не скажу. Они будут островатые. Вот это то, что мы еще Понемногу начинаем. Также напоминаю, что в продаже это домашние домашние полуфабрикаты, значит оплата наперед стопроцентная, потому что я переговорила с людьми, которые ну, занимаются да, лепкой, они говорят, что есть такое, что заказывают и кидают, поэтому только по стопроцентной предоплате будем работать кого интересует. Также напоминаю, что еще второго продавца не обязательно, это может быть девушка, это может быть и парень. Понятно, что они наркоманы и все остальное. Привет, Одесса. А у нас мир, у нас рыба на мангале сейчас. М -м -м -м, класс. Евген. <absorbed> нет, ну при чем здесь на повара? Не хочу. Я чисто Понимаете, на повара это стоять постоянно, это первое, второе, третье компот готовить. А я именно сейчас, сосиска в тесте 30 гривен, сосиски очень вкусные, значит, тесто сделано на домашнем молоке, вообще на молоке без воды, со сливочным маслом тесто делается, а булочка с яблоком 20. Я сейчас занимаюсь, то, что хотела заниматься, да, никто не говорит, что в начале будет легко, но ничего. И у меня душа радуется ну, тем, чем я занимаюсь. Понимаете, у меня идет отдушина. Меня никто не заставляет воровать деньги украинского народа, Меня никто не заставляет выполнять Нидерланды. Привет, Нидерланды. Никто не заставляет выполнять 60-ю статью Конституции. Я свободный человек, нет, зарплата стабильная, долг или на карандаш – нет. Никакого долга и никакого карандаша. Зарплата стабильная и работа стабильная. Но я еще раз говорю, не пить на рабочем месте, не приходить с бадуна, улыбаться и обязательно быть в чистенько, приятной одежде. Это чтобы ну, самому приятно, да, и для покупателей. Ну, я считаю так. За весь день я сама бывает набегаюсь, да, 150 раз поменяю эти майки, одежду. И, соответственно, там, чтобы куча, если не собираться, там, допустим, прибежала, мылом, допустим, даже простернула, повесила на балкон нормально. Пишите в личку, буду по зарплаты, буду общаться индивидуально. О по поводу колбасок, Наталья, знаете, что вспоминаю? Когда мы последний раз были еще Бердянск не был оккупирован, это был 21 год, там на берегу Бердянска там жарили вкусные классные колбаски, сосиски. Это был шикардос. очень скучаю за этим временем, конечно. Требуется продавец в небольшой МАФ. значит туалет мы ходим в салон красоты, он рядом с нами. Есть кондиционер на рабочем месте, то есть на улице жара у нас классно. Есть Wi-Fi, соответственно. Я не кормлю, кушать брать с собой. <laughs> Что у вас за цены? Все бесплатно? Наташ, я за ценами еще раз говорю, не гоняюсь. Цены на сегодняшний день – это нормально. Мне нравится, знаете, что само тесто, да, вот я, я тащусь от этого запаха, особенно тесто, когда ты делаешь, ну, это что-то с чем-то. И сегодня была, все равно заехала в суд, сдала клопотание по поводу отстранения, по поводу отвода ГАШУК по 109 ККУ. На нее уже, напоминаю, в 2018 году открыто уголовное дело по 442. А именно это геноцид украинского народа. У меня 300 в неделю 5 дней, 7 часов. Босс, я не знаю, что вы там пишите. Пишите, или связано что-то. И если не связано, то вообще не пишите. И будем ждать от них ответа. И также подала еще сюда была в ГУНП, долго ждала последствия на канцелярии принцессу. Ну, наконец-то она вышла. Так, а если булочка, бумажный пакет с автографом, то сильно дороже? Сергей Александрович, к сожалению, сейчас у меня одноразовые пакетики, да, бутербродные. Ну, в дальнейшем планирую, не все сразу тысяча в неделю мне платят, стоит менять работу. Ну, слушайте, ну это ваше решение, вы решаете сам. Откуда вы я знаю? Не забываем ставить лайки, не забываем подписываться, писать адекватные, нормальные комментарии, потому что все мы люди, напоминаю, да? Значит, напоминаю, что наши ребята сидят в СИЗО, не сидят, а их украли, незаконно их удерживают, насильно удерживают. Надеюсь, что ребята побыстрее оттуда выйдут. Напоминаю, что Павло Ярош также сидит незаконно в СИЗО. А, все, кто... Аккор, ты бы не обманывала людей, платила стабильную зарплату, а не рассказывала потом отдам и к этой брехлеве. Это вы за себя пишете? и этот, Это, а вы что, у меня работали? Я только открылась. И этот. Поэтому остаемся людьми. У меня вообще-то только одна девочка сейчас работает. Она три дня была выходная, и сегодня уже третий день, завтра выходит обратно. Спасибо, Ян. Ну, то, что там будут писать, гадости, пусть пишут. И, пожалуйста, не забывайте делать наши репосты, да, репосты Павла Яроша, он есть, мама его пишет и в ТикТоке, и в Ютубе. Тоже надо ее поддерживать и помогать. А вы напишите, пожалуйста, что там за фигню вы пишете, как всегда, хейтеры, что вы имели в виду, чтобы все видели, чтобы я тоже знала. Зарплату платишь ей без задержки или в долг работай, работать, признавайся. Это вы о ком? Я вообще зарплату не плачу ей. У нас обмен. Вы это хотите услышать или что? Ой, как достали эти хейтеры. Так вы у Лили спросите. Чего вы у Лили не спросите? У нее же как раз и узнаете. Она вам все и расскажет. Поэтому, кого заинтересовало, мои контакты есть в описании канала. Звоните и пишите. Спасибо, Наташа. Поэтому берегите друг друга, друг друга поддерживайте. Сергей, я на этот вопрос отвечать даже не буду. потому что я в политику не иду. Объединяйтесь и помогайте друг другу. Все буду Украина. Всем хорошего дня. А Лили задайте сами вопрос. Я хочу, чтобы она ответила, даю ей даже помимо зарплаты на проезд или нет.